После вмешательства прокуратуры ребенок-инвалид обеспечен жизненно необходимыми медицинскими изделиями. Прокуратура Чувашской Республики провела проверку по обращению законного представителя ребенка-инвалида о нарушении его прав на своевременное получение медицинских изделий. В ходе проверки установлено, что в связи с несвоевременной организацией закупки тест-полосок для глюкометров льготный рецепт ребенка-инвалида был обеспечен аптечной организацией лишь частично, что создавало угрозу его жизни. Кроме того, был нарушен 10-дневный срок его отсроченного обслуживания. В этой связи с целью устранения нарушений федерального законодательства об охране жизни и здоровья детей прокуратура республики в адрес регионального министерства здравоохранения внесла представление с требованием безотлагательно провести закупку необходимых медицинских изделий. В настоящее время во исполнение требований прокуратуры выявленные нарушения закона устранены. Ребенок обеспечен необходимыми медицинскими изделиями. Виновные должностные лица привлечены к дисциплинарной ответственности. После вмешательства прокуратуры Батыревского района погашена задолженность за коммунальные услуги перед региональным оператором. Прокуратурой Батыревского района по результатам анализа состояния законности на поднадзорной территории в деятельности общества с ограниченной ответственностью выявлены нарушения требований действующего законодательства, выразившиеся в ненадлежащем исполнении перед региональным оператором обязанности по оплате за поставленные топливно-энергетические ресурсы. Учитывая тот факт, что сложившаяся ситуация может негативно сказаться на правоотношениях между юридическими лицами и повлечь за собой нарушение прав граждан на получение надлежащей коммунальной услуги, целью обеспечения надлежащего состояния законности прокурором района в адрес руководителя управляющей организации внесено представление об устранении нарушений законодательства в сфере жилищно-коммунального хозяйства. По результатам рассмотрения представления прокурора руководителям организации приняты меры, направленные на погашение задолженности перед энергосбытовой компанией на сумму более 50 тысяч рублей в полном объеме. За допущенные нарушения закона виновные лица привлечены к дисциплинарной ответственности. Алатырской межрайонной прокуратурой выявлены нарушения федерального законодательства об объектах культурного наследия. Алатырской межрайонной прокуратурой в ходе проведенной проверки исполнения требований законодательства в сфере охраны объектов культурного наследия выявлены нарушения в деятельности собственника объекта культурного наследия. Так, согласно охранному обязательству объекта культурного наследия, на одного из собственников объекта культурного наследия регионального значения «Дом жилой» 1910 года, расположенного в городе Алатырь по улице Горького, возложена обязанность по соблюдению требований действующего законодательства по реставрации и использованию памятника. Проведенной межрайонной прокуратурой проверкой установлено, что на указанном культурном объекте отсутствует информационная надпись об объекте культурного наследия. Тем самым непринятие собственником соответствующих мер препятствует реализации мероприятий по использованию, популяризации и государственной охране объектов культурного наследия, а также реализации конституционного права граждан неопределенного круга лиц на доступ к культурным ценностям. По выявленному нарушению Алатырской межрайонной прокуратурой направлено в суд исковое заявление о возложении на собственника объекта культурного значения обязанности по установке соответствующей информационной надписи. Алатырским районным судом указанные исковые требования прокуратуры удовлетворены в полном объеме. Решение суда не вступило в законную силу. Прокуратурой Маргаушского района выявлены нарушения законодательства в сфере охраны труда. Прокуратурой Маргаушского района Чувашской Республики проведена проверка требований федерального законодательства об охране труда в сельскохозяйственном производственном кооперативе. В ходе проверки установлено, что в нарушение требований статьи 212 Трудового кодекса Российской Федерации работникам не в полном объеме выдаются средства индивидуальной защиты. Работодатель за счет своих средств не исполняет обязанность по выдаче средств индивидуальной защиты, а также их хранение, стирку, сушку, ремонт и замену. По результатам проведенной проверки прокуратуры района возбуждено дело об административном правонарушении, необеспечении работников средствами индивидуальной защиты. Государственной инспекции труда по результатам рассмотрения административного дела должностное лицо сельскохозяйственного производственного кооператива за допущенные нарушения привлечено к административному штрафу в размере 20 тысяч рублей. По результатам прокурорской проверки депутат сельского поселения привлечен к ответственности за неправомерное получение налогового вычета. Проведенной Шумерлинской межрайонной прокуратурой проверкой соблюдения законодательства о противодействии коррупции выявлен факт неправомерного получения депутатом Собрания депутатов одного из сельских поселений Шумерлинского района Чувашской Республики имущественного налогового вычета в сумме свыше 200 тысяч рублей.
по которому возбуждено уголовное дело по части 1 статьи 159 Уголовного кодекса Российской Федерации. В ходе расследования установлено, что депутат сельского поселения с целью неправомерного получения права на имущественный налоговый вычет по налоговому законодательству в декабре 2017 года произвел на основании договора купли-продажи отчуждение квартиры, собственником которой была его супруга, в пользу родственника без фактической оплаты ее стоимости. В последующем данную квартиру по договору купли-продажи он переоформил с родственника на себя, также без фактической оплаты денежных средств. После этого обвиняемый с целью хищения из бюджета Российской Федерации денежных средств, зная о том, что он не понесет расходы, связанные с приобретением квартиры, в феврале 2018 года обратился с заявлением о возврате суммы излишне уплаченного налога, предоставив декларации по налогу на доходы физических лиц, указав в них ложные сведения о фактически произведенных расходах на приобретение объекта недвижимости в размере 2 миллионов рублей, а также сумм налога, подлежащих возврату из бюджета Российской Федерации за 2014-2017 годы. Кроме того, им предоставлены в налоговый орган копия договора купли-продажи квартиры и копия расписки, содержащие недостоверные сведения об оплате обвиняемым 3,5 миллионов рублей, в результате чего налоговым органам ему перечислены денежные средства на общую сумму 231 229 рублей. Таким образом, данный депутат совершил хищение денежных средств путем обмана и причинил федеральному бюджету материальный ущерб на указанную сумму. По результатам расследования следователем уголовное дело направлено в суд с ходатайством о применении в отношении обвиняемого меры уголовно-правового характера в виде судебного штрафа, поскольку тот вину в совершении преступления признал, полностью возместил причиненный ущерб на стадии расследования, ранее к уголовной ответственности не привлекался. Постановлением мирового судьи судебного участка номер 2 города Шумерля обвиняемый признан виновным по части 1 статьи 159 Уголовного кодекса Российской Федерации, и с учетом ходатайства следователя уголовное преследование в отношении него прекращено с назначением меры уголовно-правового характера в виде судебного штрафа в размере 15 тысяч рублей. Принятое решение в законную силу не вступило. Информация предоставлена пресс-службой прокуратуры Чувашской Республики. Текст читал Антоний Николаев.